Глупая шавка, тебе никто не поможет. Ауч, это было больно. Балерина ни за что не доберется. Что? Вы тупые читеры. Не ожидала, как я быстро к тебе подкрался. У меня хп еще много. Лузер упал. Нет, не надо подписываться и ставить лайки. Зачем вы это сделали? Фрогман, тебе хана. Хочу сказать, это тебе хана. У меня одно хп, но я уже очень близко, а он упал. Посмотрим, на что способно это ходячее дерево. А может, договоримся?